ну, точнее, мы понимаем, что это психологический кашель, но с другой стороны, нам все-таки хочется верить, что это какая-то инфекция, вирус, который надо лечить. Вот осознаете, да? Бывает такое, когда мы думаем, что нет, что-то тут не то, что-то если придумала, надо все-таки лечить, иначе я упущу какую-то болезнь. Но я скажу так, что вот этот период большой, он для самой болезни уже не активен. То есть если вот этот кашель продолжается, значит, это по-любому не физическая болезнь, это психическое состояние, которое у вас вызвано разными факторами. Срач в семье, истерики ребенка, какое-то эмоциональное напряжение на работе и так далее. То есть я не буду вот сейчас, как все вот эти психологи хотят вам внушить это, рассказать, вы и так все прекрасно знаете. Вот знаете, я